Клэш Рояль. Кто там, не пугайте, идет над домом, мне страшно. Так, Джанат, смирись. И надо пойти проведать, что там. Кто там, пожалуйста? Может, в зрачок посмотреть? Никого. Блин, я сомневаюсь. Я осмелюсь открыть. Так, 100% это что-нибудь. Там что-то движется. Эй! Привет, это же я! Ты чё? Ну, ты чё? Это же просто был пранк. Пранк? Ну, я тебя отомщу.